Адреса проживания пассажиров авиакомпании, вывозящие россиян, застрявших за границей из-за пандемии, ужесточат проверку документов. Режимы повышенной готовности и самоизоляции остаются в силе. Айсан Николаев подписал указ по ослаблению и отмене ограничительных мер. На линии нижняя кромка ледохода наблюдается у Покровска суточный рост уровней воды. В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Авиакомпании, вывозящие россиян, застрявших за границей из-за пандемии коронавируса, ужесточат проверку адресов проживания пассажиров. Об этом сообщила Минкомсвязи в своем телеграм-канале «Коронавирус. Рейсы в Россию», созданном для распространения информации о вывозе граждан. В сообщении говорится, что речь идет о проверке документов при посадке на борт. Перед выдачей посадочного талона сотрудники авиакомпании будут строго проверять документы, подтверждающие проживание в регионе. В Якутии за сутки зарегистрирован 41 новый случай коронавируса. 16 человек выздоровели, 38 новых случаев заражения выявили в Якутске. 2 случая в Алданском и 1 в Хангаласском районе. Заболевшие госпитализируются, их контакты выявляются и изолируются. 16 пациентов были выписаны после полного выздоровления. За весь период выздоровели 97 человек. 8 человек по-прежнему в тяжелом состоянии, 6 в Якутске и 2 в Мирном. Айсан Николаев подписал указ, согласно которому с 12 мая на отдельных территориях будут ослаблены или отменены ограничительные меры. Так, со вторника будет отменен карантин в Алдании, поселке Ленинский, но режимы повышенной готовности и самоизоляции остаются в силе. Далее снимаются все ограничения в арктических и труднодоступных районах, за исключением запрета на массовые мероприятия с количеством более 50 человек. В сельских муниципальных образованиях Якутии откроются все предприятия торговли и парикмахерские. Однако на территории всей республики, кроме труднодоступных районов, строго обязательно ношение масок и перчаток для персонала, проведение дезинфекции и социальное дистанцирование. Где труднодоступные населенные пункты, где нет круглогодичного сообщения, там на сегодняшний день все разрешается, кроме как массовые мероприятия, которые проводятся, там ограничение до 50 человек. Все остальное разрешается. Там, где у нас муниципальное образование, сельские населенные пункты, там разрешается работа торговых центров, предприятий других видов торговли, ярмарки, выставки и так далее, кроме, конечно, предприятий общепита. Это в основном у нас наши сельские населенные пункты, административные центры наших районов, это Ангинский, Татинский, Верхоянский, тот же район, Верхневилюйский район. То есть те, которые доступность есть, но практически нету заболеваний. Третья группа – это у нас город Якутск, поселок Жатай, поселок Тикси, также город Ленск, Мирный. Там у нас разрешается работа ателье, химчисток, то есть предприниматели могут открываться и работать. То есть там, где бесконтактный практически принцип происходит оказания услуг. Также вот в этих городах разрешается на сегодняшний день занятия спортом, физкультурой на улице и гуляние семьям с детьми. Но, конечно, необходимо соблюдать дистанцирование. То есть это не менее 1 метра, должна соблюдаться дистанция между гуляющими. О ситуации в Алдане готов рассказать наш корреспондент Руслан Павлов. С завтрашнего дня в Алдании снимается режим карантина, но остается режим самоизоляции. Об этом вчера в своем обращении сказал глава республики Айсан Николаев. Рядом с нами главный санитарный врач Алданского района Алексей Селютин. Алексей Викторович, как мы будем жить с завтрашнего дня? На сегодняшний день останутся ограничительные мероприятия, которые преждевременно снимать, а именно это работа общественного питания, развлекательных центров, использование общественного транспорта. Садики, школы также открываться не будут. Продолжат, в смысле будут вести свою работу магазины, которые реализуют товары первой необходимости с соблюдением социальной дистанции и других требований законодательства, которые не позволят распространяться инфекции, если таковая имеется среди носителей и бессимптомных. Рынки, такси?
Рынок, мы отдельное постановление по рынку готовим. Там, конечно, меры будут серьезнее, профилактического характера. Такси не рекомендовано использовать. Окончательное решение по использованию такси примет оперативный штаб. Масочный режим сохраняется, все-таки мы остаемся в условиях самоизоляции. В обязательном порядке здоровье граждан, которые они должны сами за ним следить, в первую очередь остается. Все мероприятия направлены на недопущение распространения инфекции среди бессимптомных и носителей. Хозяйственные магазины, я имею в виду строительные, там вот такие люди уже спрашивают много об этом. Также прорабатывается вопрос возможности открытия магазинов со строительными материалами и использования по графику, по предварительной записи салонов красоты и парикмахерских. Окончательное решение пока не принято. Ну, такая вот информация. Сейчас оперативный штаб прорабатывает все возможные варианты. Конечно же, с завтрашнего дня мы не увидим полные улицы людей. У нас самоизоляция продолжается. Такие новости. Мы следим за развитием событий. Власти Сеула приостановили работу баров и ночных клубов города из-за новой вспышки коронавируса. Около 2000 человек побывали в одной из заведений, которое посетил зараженный молодой человек, рассказывает Татьяна Гамозова. Бары и ночные клубы закрыты в Сеуле из-за новой вспышки коронавируса. Она произошла после того, как молодой человек посетил одно из популярных заведений, а затем выяснилось, что он заражен. Власти выявили уже почти 2000 человек, побывавших в том же клубе. Их призывают сдать тест на COVID-19 и самоизолироваться на 2 недели. В воскресенье в Южной Корее было зафиксировано 34 новых случая заболевания. Это максимальный суточный прирост с 9 апреля. Всего заразились менее 11 тысяч человек, 256 из них скончались и 9,5 тысяч выздоровели. С самого начала пандемии страна проводила массовое тестирование жителей и отслеживала все их контакты. Уже с середины апреля число новых случаев составляло менее 20 в сутки. Но эпидемия еще не побеждена, подчеркнул президент страны Мун Чжэ Ин. Обнаруженный в развлекательных заведениях очаг заражения – причина осознать, что подобное может повториться где угодно, в любом ограниченном пространстве, где собираются люди. Ничто не закончилось, пока оно не закончилось. Никогда нельзя ослаблять бдительность. Новая вспышка произошла после того, как Южная Корея начала ослаблять ограничения, связанные с пандемией. Уже собирались открыть школы и возобновить работу всех предприятий, сохраняя обязательное социальное дистанцирование. Администрация Сеула пообещала в ближайшие 2-3 дня оценить, грозит ли городу вторая волна эпидемии или можно ослабить ограничения с 13 мая, как и планировалось. На линии нижняя кромка ледохода наблюдается у Покровска. На участке Покровск-Табага-Кангаласы суточный рост уровня воды составляет 90-110 сантиметров. В ближайшие сутки на этом участке ожидается ледоход, что на 8 суток раньше нормы. В нижнем течении Лены сохраняется зимний режим. На реке Алдан нижняя кромка ледохода наблюдается в пределах Усть-Майского района. На реке Вилюй началось понижение уровня воды. Общий спад за сутки составил 1 метр 90 сантиметров. На участке Верхневилюйск-Вилюйск в ближайшие сутки двое ожидается ледоход, что раньше нормы на 7-8 суток. По данным ЕДД Статинского улуса, в 6 часов 30 минут в селе Чимнаи уровень воды достиг 1219 сантиметров при критическом уровне 1155. Затоплена дорога в центр улуса. Для проведения авиаразведки оперативная группа под руководством первого заместителя председателя Госкомобеспечения республики и команда взрывников вылетела по маршруту Якутск-Алдан, устье реки Амган. Для работы привлечен Ми-8 МЧС России. От ученика-слесаря до главного инженера горнодобывающего комплекса Верхнемунская. 35 лет трудового стажа. Из них почти 3 десятка лет Марат Байкенов посвятил алмазодобывающей отрасли. Герой следующего сюжета прошел все этапы карьерного роста. Ирина Балкова с подробностями. Все должно быть исполнено с иголочки без единой ошибки. Ведь производственный процесс – это цепочка, звенья которой неразрывно связаны друг с другом. И здесь, на любом переделе, не должно быть промаха. Так Марат Байкенов, заслуженный горняк Якутии, учит молодых относиться к своим обязанностям. И они к каждому слову прислушиваются.
Марат Рамазанович с большим опытом работы, с большим багажом знаний. Он очень строгий, но справедливый человек. Может подсказать в любой момент правильное решение проблемы. И мы можем в любой момент на него опереться и положиться, зная, что он с большим опытом. Молодого подающего надежды паренька после института в Мирнинском ГОКе заметили не сразу. Но уже в 2001-м Марата Байкенова назначают начальником карьера в Нюрбинском ГОКе. Еще спустя 17 лет он главный инженер нового месторождения Верхнемунское. Его отличают трудолюбие и желание познавать что-то новое, говорят коллеги. Подчиненных ценит прежде всего честность, быстроту исполнения поставленных задач. С его огромнейшим опытом во всех абсолютно областях горного дела обижаться не нужно. Нужно прислушиваться, нужно исполнять, если что-то непонятно, не боясь переспрашивать. Несмотря на любую реакцию Марата Рамазановича, он никогда не переходит на личности, это именно только по делу, только по работе. Наш герой внес огромный вклад в развитие алмазодобывающей отрасли. По сей день он продолжает обучать молодых и совершенствовать свои знания в горном деле. Ирина Балкова, Денис Сиротин, телеканал «Алмазный край». Слониха Мара из Буэнос-Айресского зоопарка уходит на пенсию и отправляется в заповедник в Бразилии после 25 лет жизни в неволе. На кадрах слониху подготавливают к переезду в бразильский штат Мату-Гросу, где она проведет оставшиеся годы жизни. Для транспортировки слонихи прибыл грузовик с контейнером. Мара, родившаяся в Индии, побывала сначала в Германии, затем в Южной Америке, где работала в цирках. В 1995 году по решению суда животное отдали в зоопарк Буэнос-Айреса. Ожидается, что Мара прибудет в новый дом в среду, 13 мая. Ей придется преодолеть расстояние в 2700 километров. По разным оценкам, слонихе сейчас от 50 до 54 лет. Средняя продолжительность жизни слонов ее вида составляет 75 лет. Не переключайтесь и будьте всегда в курсе главных событий.